Антона Мырзина разыскивает ФСБ. Он блогер и график из Перми. Идея плаката рождается у художника за пять минут. Все работы о вреде всего российского. Пропаганды, политики и даже церкви. Рождались они из реальности, из ужасной российской. Когда я был в России, я их делал все в России. И несут идеи заставить людей думать. Причем методы достаточно жесткие. Потому что когда вы бешеную собаку гладите по голове, очень велика вероятность, что она вас цапнет вы тоже будете бешены. Вот примерно так. Начинается выставка изображением ружья на малиновом фоне. Оно призвано прострелить сознание обывателя, рассказывает автор. На экспозиции представлены 30 работ. Плакаты лаконичные и яркие, рассчитаны на русского зрителя. Определить единый стиль для работ график затрудняется. Одна знакомая моя художница назвала его отчасти даже иконописным. Но это вот классическая компоновка, когда центральный сюжет изображен где-то на двух третях, вот где-то здесь вверху. Ну, иконы – это тоже своего рода церковные плакаты, скажем так. Украинские деятели искусства отмечают, плакаты перекликаются и с польской графикой 50-х, и с французским искусством прошлого века, и с советскими агитками. Зрителя пронять должны, потому что соответствуют русской ментальности. Взятие основы минулой эстетики Радянской России. А значить, вона дохідлива і зараз для російського глядача. Інша справа, що тематика не підходить абсолютно. А естетика наша рідна російська, а тематика абсолютно контрросійська. Адкривають виставку віце-прем'єр-міністр культури України В'ячеслав Кириленко. Говорить русскую опозицією, українська власть поддержит всегда. А от повторять путь Росії і організовувати контрпропаганду не буде, поскольку офіційний Київ за демократію. Взагалі, я думаю, що в нас зараз свобода творчості, як ніколи. Тому не думаю, що міністерство повинно у совєтський спосіб якось спрямовувати і керувати. Ми повинні дати рівні можливості для творчого виявлення всім і представникам якихось дуже класичних шкіл, і представникам навіть тимчасових мистецьких проєктів. Выставку организовали на крыльце Музея истории Украины. Сделали это, чтобы плакаты мог посмотреть любой желающий. После экспозиции работы примут участие во всеукраинском конкурсе плаката, а затем пополнят фонды музея и станут еще одной страницей истории страны. Аксанавитор Александр Маронюк, 17 канал. Желаем вам мира!